Я проповедую сегодня на теме «Не видно бедствия в Иакове». Не видно бедствия в Иакове. Есть ли они переводчик? Не видно бедствия в Иакове. Откройте, пожалуйста, числа. 23 глава, 13 стиха по 24 стихи. 13 стиха по 24 стихи. Не видно бедствие в Иакове. И сказал ему Валак, вы знаете эту историю очень хорошо, но мы быстренько пройдем по ним. И сказал ему Валак, пойди со мною на другое место, с которого ты увидишь его, но только сейчас его увидишь, а сего его не увидишь. И проклани мне его оттуда. И взял его на место сражей на вершину горы Фасги. И построил 7 жертвенников. И вознес по Тельцу и по Овну на каждом жертвеннике. И сказал Валаку, постой здесь у сожжения твоего, а я пойду туда навстречу Богу. И встретился Господь с Валаамом, и вложил слова в уста его, и сказал, возвратись к Валаку, и так говори. И пришел к нему, и вот он стоит у сожжения своего, и с ним князья Моавитские. И сказал ему Валак, что говорил Господь? Он произнес притчу свою и сказал, стань, Валак, и послушай, внимательно, сын Сепфоров. Бог не человек, чтобы ему лгать, и не сын человеческий, чтобы ему изменяться. Он не скажет и не сделает, будет говорить и не исполнит. Вот, благословлять начал я, ибо он благословил, и я не могу изменить его. Не видно бедствия в Иакове. Это тема нашей проповеди. 21 стих. Не видно бедствия в Иакове. И незаметно несчастье в Израиле. Господь, Бог его, с ним, и трубный царский звук у него. Бог вывел их из Египта. Быстрота единорога у него. Нет волшебства в Иакове. И нет ворожбы в Израиле. Еще раз. Нет волшебства в Иакове. И нет ворожбы в Израиле. Now, there is no enchantment in Jacob and no divination in Israel. No enchantment, no divination. Это на английском я говорю. В свое время скажут об Якове и об Израиле. Вот что творит Бог. Вот народ как львица встает и как лев поднимается. Is that all good? Поднимается. Не ляжет, пока не съест добычи и не напьется крови убитых. Now, когда Бог мне дал это слово, я вдохнулся. Because, потому что, у меня было в этот день как раз вышло 2 статьи, факты, и Киевское ведомство последнее. У меня было хорошее настроение. Now, проповедую на тему еще раз, не видно бедствия в Иакове. Now, вы знаете эту историю. Валак хотел нанять человека, и он нашел Валаама, чтобы проклинать Божьего народа Израиля. Now, почему именно Валаама он нашел? И когда я читал раньше, предыдущие годы, я думал, Бог несправедливо поступал к Валааму, потому что он не хотел идти. С одной стороны, кажется нам, когда мы читаем эту историю, что Валаам не хотел идти. Но Валак составил его. И Бог мне говорит, нет. Валак обратился к Валааму, потому что он знал, что только Валаам может это делать, потому что он раньше это делал раньше. Это с одной стороны. С другой стороны,
не то, что Валаам не хотел идти, наоборот, Валаам хотел идти. Потому что если бы он не хотел идти, он бы не пошел с ним, во-первых. Now, 22 глава, 17 стих, быстренько посмотрите. Предусловие такое у меня. Я окажу тебе великую почесть. Это Валак говорит Валааму. И сделаю тебе все, что не скажешь мне. Приди же, прокляни мне народ сей. И он пошел с ним. Потому что он обещал ему, сделаю тебе все. Сдам тебе все. Это очень привлекательное приложение, не так ли? Очень даже привлекательное. И поэтому Валаам пошел. Но он не только пошел. В этой 23 главе, которую мы читали, заметьте себе, что именно Валаам сказал Валаку, в 15 стихе, вернее, 13 стих, и взял его на место стражей на вершину горы Фазги, и построил 7 жертвенников, и вознес на Тельцу, и короче, по инструкции Валаама, Валак построил 7 жертвенников. Он был готов проклинать израильского народа. Он стоял рядом, когда Валак построил, может быть, они даже вместе строили жертвенник. Он строит жертвенник не чтобы благословлять, он строит жертвенник, чтобы проклинать Божьего народа, Израиля. И 15 стих. И сказал Валаам Валаку, постой здесь у сожжения твоего, и я пойду туда навстречу Богу. То есть, он позволил ему не только построить, он дает ему инструкцию. Постой здесь у жертвенника. Я пойду сделать твою работу. Но когда он пошел туда, что-то интересное случилось, братья мои. 16 стих. И встретился Господь с Валаамом, и вложил слово в уста его, и сказал, возвратись к Валаку, и так говори. Когда он пошел, когда Валаам пошел, чтобы брать слова проклятие. Помните, у него был заказ на то, чтобы проклинать Божьего народа. Заказ. Деньги. У Валака было не только ресурсы, чтобы проклинать Божьего народа. У него было деньги, чтобы проклинать Божьего народа. У него было оружие, инструмента, человека, который должна была средства проклинать Божьего народа. Кроме того, у него было желание проклинать Божьего народа. Такое впечатление, что Израиль попалась полностью, окончательно. Такое впечатление, что уже все, ничего не может менять эту ситуацию. Алло! Я говорю, что я проповедую сейчас не просто церкви, но каждому из вас, члену церкви. Братья и сестры, может быть, твое положение сейчас, мы отмечаем 4-летие, мы все веселье, мы все торжествуем здесь. Может быть, твое состояние другое. Может быть, твое состояние, ты видишь своих врагов, которые имеют больше силы, чем у тебя есть, которые имеют ресурсы, чтобы разрушить и уничтожить тебя. Может быть, ты думаешь о враге, который не только имеет ресурсы, но которые уже подготовили средства твоего уничтожения или уничтожения. Может быть, ты не просто имеешь врага, который имеет не только ресурсы и средства своего уничтожения, может быть, у него даже есть деньги. Он превысит тебя во всех планах. Он переиграл тебя и может тебя переиграть во всех направлениях. Это была такая ситуация была у Божьего народа, у Израиля. Послушай. Но что-то случилось. Есть тот, который может, по-английски есть хорошее слово, hijack. Это как брать заложник. Иисус, Бог Израиля, он был на троне. Что он сделал? Когда Валаам уже готов проклинать, когда жертвенник уже был готовым, когда он уже даже пошел, чтобы взять слова проклятия, Бог переградил его путь. Не просто Бог переградил его путь, Бог переградил его мысли. И Бог переградил также его слова.
На посмотрите 16 стихе, Библия говорит, что явился ему Бог, в 16 стихе, встретился Господь с Валаамом и вложил вместо слова проклятия, вложил слова в уста его и сказал: возвратись Валаку и так говори. Махасуко, Мирия. Этот человек должен вернуться словами проклятия. Он получит задание, он получит деньги, ресурсы. Но Бог говорит ему: ты не скажешь то, что ты захотел сказать. Ты не сделаешь то, что ты захотел бы сделать. Now, Бог переградил его уста, развернул его направление и сказал: теперь возвратись, и вложил не слова проклятия, и вложил слова, его слова благословения в уста человека, который должен быть проклинать. Бог нашел, как человека, его средства благословить своего народа, того, который должен быть уничтожить их. Бог сказал: вместо уничтожения ты понесешь благословение. Вместо проклятия ты понесешь процветание. Бог говорит, это то же самое, что твой враг пришел с тобой пистолетом. И Бог переградил его, и собрал у него пистолета, и дал ему, веник, чтобы начал подметать свой пол, свою квартиру для тебя. Пылесос дал ему. То же самое. Человек, который должен прийти и проклинать тебе, он пришел, он не мог говорить то, что он планировал говорить. Бог вложил другие слова, не то, что он запланировал, но то, что Бог хотел в его уста. И говорит: возвратись к нему и Валаку, и так говори. И так говори. О чем это речь идет? Речь идет о тебе, дорогой. Я хочу, чтобы мы после этой проповеди стояли в молитве. Мы будем брать это слово и будем говорить: Господь, всякий враг, который у меня в жизни, который стоит и угрожает меня, который угрожает твою церковь, который приходит словами проклятия, мы просим, чтобы Бог неба, и я думаю, что Бог хочет это делать, поэтому Он дал нам эту проповедь, чтобы Бог неба переградил им уста. Махасондо, Мория. И чтобы вместо слова проклятия и вместо оружия разрушения, чтобы Бог начал пускать, чтобы, без контроля из их уста начал идти решом, слова благословения. Бог поставил ему такую ситуацию, что у него не было выхода. Он говорит: иди и скажи так. Он скажет только то, что Бог скажет ему сказать. Мария. Он скажет только то, что Бог вложит. И вложи его слова, его и так. Иди и скажи так. Как я вложил тебе уста. Иди и скажи, как тебя зовут? Александр, Глеб, Аня, Саша. Как тебя зовут? Наташа. Те люди, которые подготовили средства. Те люди, которые подготовили ресурсы. Они могут вернуться к тебе, чтобы эти ресурсы стали твоими благословениями. Это то, что Бог собирается делать. Братья, я не просто проповедую эту проповедь. Ты будешь стоять на это слово. И ты будешь получить то, что мы говорим сегодня. И твои враги во имя Иисуса, они вернутся и забудут то, что они планировали делать против тебя. Они вернутся с благословением. И вместо проклятия они начнут говорить те слова благословения, которые Бог поручит им сказать. И они ничего не смогут делать, и они не смогут противостоять или противиться силой Духа Святого, который будет говорить через них. Готовься, дорогой? Готовься? Но это еще не все. Но откройте быстренько Иеремия 15:11. Иеремия 15:11. Потому что есть это обетование в Библии. Мы должны уметь их видеть. И мы должны иметь их копать и использовать.
Иеремия 15:11. Господь сказал, конец твой будет хорош, маракатибе мурондо. Now, не я сказал. Я хочу тебе сказать, не человек сказал. Now, послушай. Не правительство, не государство сказала, не организация, не структура какая-то сказала. Now, Бог, Господь сказал. Почему бы мы не возьмем это? И мы это возьмем сегодня. Конец твой будет хороший. Ты как верующий. Конец твой не будет в могиле. Ты как верующий, конец твой не будет убийство мафии или бандитом. Ты как верующий, конец твой не будет банкротством. Ты как верующий, конец твой не будет опустошение твоей церкви. Ты как верующий, конец твой не будет выгнание, изгнание из страны или закрытие церкви. Ты как верующий, у тебя будет хороший конец. Ты не будешь попрошайкой конец твоей жизни. Ты не станешь бедным в конце твоей жизни. Ты не станешь бомжей в конце твоей жизни. Конец твой будет хорош. Но это еще интереснее идет. И я заставлю врага поступать с тобою хорошо. Я заставлю врага поступать с тобою хорошо во время бедствия и во время скорби. Я заставлю врага твоих, имеется в виду, поступать с тобой хорошо. Заставить это значит, у него не будет выхода или альтернатива. Почему бы нам, как верующие, не стоять на это? Я стою на это в отношении нашей церкви. Но Бог мне побудил это рассказать сегодня все церкви. Чтобы мы стояли, рассказали Богу, ты говоришь, конец наш будет хорошо. Братья, мы прошли через многого гонения и так далее, но я могу сказать вам слово Господне сегодня. Конец наш будет хорошо. Неприятно, конечно, когда ты читаете статьи, когда милиция вызывает пастора и так далее, и когда предлагают деньги, чтобы свидетельствовать против нас. Это все неприятно. Но, представляешь, конец наш будет хорош. Бог гарантирует. Бог дает это слово. У меня нет права сомневаться в этом. И Он составит те, которые против тебя и меня сегодня. Не только примириться с нами, но чтобы они поступали хорошо с нами, даже если они не хотят этого. Возьми это как пророческое слово, если хочешь. Давайте вернемся туда, откуда мы начали. Числа 23. 17 стих говорит нам. И пришел к нему. И вот он, 23 глава, вы, конечно, знаете. И пришел к нему, то есть Валам вернулся к Валаку. И вот он стоит у всесожжения своего, и с ним князья моавитские. И сказал ему Валак, что говорит Господь. Он произнес притчу свою и сказал, встань, Валак, и послушай внимательно сын Сепрова. И пришел к нему, и вот он стоит у всесожжения. На английском мне нравится, как там написано. В новом переводе английского языка. Написано так, что он пришел и стал на всесожжение, которые сделали, которые уже построили. Вы знаете, это как алтарь. На алтаре совершают жертвы. Благословение произносят или проклятие произносят. Вот, они уже построили жертвенники. Они уже сделали всесожжение. И теперь этот человек вернулся. Валам вернулся и стал на всесожжение. Now, он должен произносить проклятие. Now, слушай, это жертвенник был построен для чего? Кто мне скажет? Для проклятия израильского народа. Но когда он пришел, то, что враги его построили, чтобы его разрушить и уничтожить, это на этом он стоял, чтобы благословить. Now, когда это я читал, Бог мне сказал, эти газеты, которые они пишут, эти статьи, которые они пишут, и все скандалы, которые они делают, они вывезли нас на высокое место. На этом Бог станет, на этом мы станет, на эти вещи, которые они построили, вроде бы
разрушительные вещи, да? На этом месте станем, чтобы принять благословение от Господа. Напишите это. Напишите, зафиксируйте это себе. Зафиксируйте. Потому что рано или поздно Бог это сделает. И я бы хотел, чтобы ты начал смотреть на свою ситуацию. Не важно, сколько они накоплялись уже против тебя. Не важно, сколько они уже тратили или истратили, израсходовали против на твоего уничтожения. Это все станет инструментом для твоего возвещения. Ты на это станешь, чтобы получить благословение с неба. Вы представляете ситуацию? Сам Валам инструктировал Валаку построить это же сожжение. Говорит, я приду и прокляну их. Он пришел, и это все сожжение должно было использоваться, чтобы действительно проклинать. Это было построено 7, или сколько там он делал? 7 все сожжения сделал. И все это 7 было использовано не на предназначение, но на то, чтобы благословить их врага, которого они хотели проклинать. Твоя ситуация будет подобная. Я бы хотел, чтобы мы взяли эти слова и применяли это как медикаменты в своей ситуации. То Господь, так она будет со мной. Все средства, которые они расходовали, на нем я буду стоять, чтобы получить моего возвещения. На нем я стану, чтобы получить благословение. На нем я стану, чтобы укрепиться и получить то, что Бог мне даст. И так будет. Так будет. 19 стих. Бог не человек, чтобы ему лгать. И не сын человеческий, чтобы ему изменяться. Он ли скажет и не сделает? Будет говорить и не исполнит? Как вы думаете, что Бог может говорить и не исполнить? Или сказать и не сделать? Нет, он не сын человеческий. Он не человек, чтобы изменяться. Или сын человеческий, чтобы ему лгать. Он не лжет. Он не обманывает. Братья и сестры, когда мы приходим к Богу, мы принимаем Его призвание. И чаще всего, когда мы принимаем это призвание, это свежее для нас. Это как я вспоминаю себе. Когда я приехал сюда, я начал церковь, Бог уже исполнил некоторые вещи, которые Он сказал, но некоторые вещи еще не исполнил. И когда эти все гонения появились, я сам себе смеюсь. Потому что с одной стороны я думаю, значит, может быть, я уеду, и я должен что-то делать, и подготовить кого-то или что-то такое. С другой стороны, я вспоминаю сам, что Бог уже мне сказал. Я не понимаю, я смеюсь. И это так всегда бывает. Но когда мы понимаем свежее что-то от Бога, мы полны дерзновения, мы полны веры. Мы знаем, что наш город придет к Богу. Мы знаем, что наша страна покается. Мы горели огнем от слова, которое Бог говорит. Мы горели от того, что мы слышали с неба. Но когда время проходит, год, 5 лет, 10 лет, это слово еще не сбилось, и какие-то испытания начинают нагружать тебя. Ты начинаешь думать, я не знаю, будет ли это так или нет. Слушай, пускай на основании твоей веры станет этот стих, что Бог, Он не сын человеческий, чтобы лгать, и Он не человек, чтобы лгать, и Он не сын человеческий, чтобы изменяться. Он сказал, Он сделает. Он говорит, Он приведет в исполнение. Поэтому, братья и сестры, вспомните. Воскресите. Я даже вижу это в духе. Многие из нас, это слово от Бога, многие из нас должны воскрешать те слова, которые Бог уже говорил нам в прошлые годы. 5 лет, 10 лет. Многие из вас из-за проблемы сиюминутные и сегодняшние, вы уже потушили, не только потушили видение и слова Божьи, но вы уже похоронили их. Вы уже похоронили их в землю. Начни воскрешать их. Начни закопать и находить твои видения, твои слова от Господа. Начни находить их. Начни искать их. Потому что Бог, который сказал, есть все еще на троне. Он не проспал, и Он не умер. Он приведет его в исполнение.
Я думаю, что это, допустим, это есть у меня. Есть такие слова, которые я уже успел не только забить. Иногда я вспоминаю, но уже похоронен. И я думаю, мы все должны вспоминать такие обетования и слова в нашей жизни. Вспоминай и просто брось весь в Богу. Что, Господь, я буду верить тебе. Потому что Иеремия 1:12 говорит, а Бог, Он смотрит, наблюдает за словом своим, чтобы исполнить. Скорее, чтобы скорее исполнить Его слово. Аминь. И, братья и сестры, неважно, какое обстоятельство, которое пришло, чтобы уничтожить ваше видение. Неважно, какая ситуация, какой враг восстал против того, что Бог сказал вам. Слушай, я вам скажу одну вещь. Этот враг, который уничтожает и который идет против вашего видения, вашей жизни, вашей мечты, этот враг не просто так пришел. Он пришел, потому что у него был приказ. Он получил приказ от ада уничтожить тебя. Этот враг не просто так восстает против тебя. Он получил приказ с ада, от сатаны, чтобы именно построил эту ситуацию. И у него есть цель. Цель, которая у него есть, погребить твое видение, уничтожить твое видение. Но послушай, Валам получил приказ от Валак, чтобы проклинать израильскому народу. Это был один приказ. Пока он шел на дороге, пришел высший приказ. Слушай, есть приказ, который выше, чем другого приказа. И тот враг, который идет против тебя, услышит другой приказ. И отступит от тебя. Верь в этом. Держи за это. Другой приказ придет. Выше, superior command. Выше приказ, более сильнее приказ придет, и который составит твоего врага, вместо того, чтобы уничтожить тебя, благословить тебя. Вы слушаете меня? Точно как оно было. Валам пошел туда с определенной целью. Получил приказ денег. Приказ власти. Приказ мира всего. Но когда высший приказ пришел, у него не было выбора. У него не было выбора. Посмотрите, что он сказал. Он говорит, вот благословлять начал я. Вот благословлять начал я. Ибо он, это значит Бог. Ибо он благословил, и я не могу изменить его. Мария, Мосото. Это меня утвердилось на то, что Бог уже сказал. Если Бог не дал это видение, значит он уже благословил это видение. И никто не сможет изменить его. Если Бог не дал эту цель, если Бог не дал эту мечту, если Бог не дал это направление, эту идею, значит он уже благословил. Если бы он не благословил меня на это, я бы не получил его. Раз я получил, значит Бог уже благословил меня на это дело. И написано, никто не изменит его. Если ты сам не изменишь его, если ты сам не сбросишь его, если ты сам не оставишь его, не оставь свою мечту, не оставь свое благословение, не оставь свое призвание. Никто не изменит его, потому что он благословил. Начал я благословить, ибо он благословил, и никто не изменит его. Слушай, благословение, которое Господь проговорит твою жизнь, они должны быть, и они должны прийти в исполнение. Те слова, те пророчества, те видения, те слова, мудрости, которые были высказаны в твою жизнь, должны сбиваться. Начни верить в это еще раз. Вот, начни иметь оптимизм и желание победить, желание и двигаться дальше, желание принять то, что Бог имеет для тебя. Потому что Бог уже произнес это один раз. И не изменится. Не изменится. Now, слово, которое очень важно для меня, 21 стих. Это очень важно для меня. Не видно бедствия в Якове, и незаметно несчастье в Израиле. О, вау!
Это bila uдар po меня. У меня нету паспорта, у меня нету документов. Все содержание. Я был не очень лучшей форме. Как это мне не видит бедствие, как это мне не видит несчастье. О, но Бог, который знает больше, чем я знаю. Бог, который выше всех, кого я боюсь. Морокосада. Вот это Бог не видит бедствия. Вот это Бог не видит несчастье. Часто мы видим бедствие, братья и сестры. Часто мы приглашаем несчастье. Мы видим то, что Бог не видит. Бог хочет, братья и сестры, чтобы я и вы прекращались видеть то, что Он не видит. Ты говоришь, как это Бог, ты не видишь, у меня такая ситуация, так плохо, так сложно. Говорю, я не вижу бедствия. Закрой глаза на бедствие, значит не видит то, что Бог видит. Не видно в Якове бедствия. Не видно бедствия в твоей ситуации. Ты думаешь плохо, Бог не видит бедствия. Делай, что хочешь. Но не видит и все. Стань на место Бога. Стань на позицию Бога. Начни, настаивай. Убеди себя. Убеди свои сомнения в этом. Что если Бог не видит бедствия, я отказываюсь видеть бедствие. Я вижу пробуждение. Я вижу возрождение духовное. Я вижу реформацию. Я больше не хочу видеть бедствие. И я больше не вижу бедствие. Потому что Бог не видит бедствие, Он видит что-то славное. Бросай себя вызов с этого стиха. Каждый из нас всегда замечаем бедствия в нашей жизни. Каждый из нас мы всегда встречаемся с какими-то бедствиями на наших путях. Но, братья и сестры, даже если ты предстоишь вот так близко к бедствию, если ты не будешь видеть бедствия, бедствие не произойдет с тобой. То, что ты видишь, то и получишь. Ты можешь отказаться видеть то, что твое зрение видит. Ты можешь отказаться слышать то, что твои уши слышат. И начинать слышать по высшей мере то, что глаз, внутренний, невидимый глаз видит. Глазами Бога начинать видеть то, что внешние глаза не видят. Духовные уши начинают слышать то, что внешние уши не могут слышать. И когда бедствие так приближается, окружает тебя, когда все говорят о бедствии, почему бы тебе не принять решение, начинать видеть то, что Бог хочет видеть. То, что Бог видит. Не видно бедствия в Якове. Послушай, слушай меня. Твоя ситуация, она не так плохо. Это для тебя кажется. Бог говорит, это не бедствие. Слушай, успокойся. Он не видит бедствия. Перестань, ты тоже видишь бедствия. Он не видит бедствия. И он не видит несчастье. Ты сказал, мне сказать? Мой сын только что, моего сына только что убили. Мою жену похитили. Разве это не несчастье? Если Бог не видит его, ты не имеешь права его видеть. Если ты начинаешь видеть то, что твои обстоятельства видят, если ты начинаешь видеть бедствие и несчастье, это значит, ты не на волне Божьей. Ты на другой волне. И катастрофы, которые дьявол посылает по его волне, могут стать твоими, если ты будешь работать по его волнам. Но чтобы перешагнуть катастрофы, чтобы переостановить бедствие, чтобы послать подальше несчастье, тебе не надо видеть их, потому что Бог их не видит. Разве это не сильно? Для меня это разорвало мое сердце. Особенно если вы были в моем месте, где я был. Господь Бог его с ним. Почему не было видно бедствие? Почему не было видно несчастье? Господь Бог его с ним. Это одна причина. Вторая причина — и трубный царский звук у него. Господь Бог его с ним.
Не надо обидеть вас в этом. Римлянам 8:31. Если Бог за нас, то может быть против нас. Мы это знаем. Но ситуации и обстоятельства заставляют нас забыть об этом. Господь Бог его с ним, поэтому нету ему бедствия. Господь Бог его с ним, поэтому нету ему несчастья. Господь Бог его с ним, поэтому нету ему проклятия. Господь Бог его с ним, поэтому нету катастрофы. Господь Бог его с ним, поэтому нету банкротства. Почему бы тебе не утешаться в том, что Бог с тобой? Почему бы тебе не найти укрепление в том, что Бог, Он с тобой? Почему бы не войти под этим осознанием, под этим откровением и скрыться там, как башня? Что Бог со мною, ничего не убоюсь. Господь Бог его с ним. И царский звук с ним. Царский что-то звук, какое-то слово еще? Трубный звук с ним. На английском написано, ибо и царские крики. Восклицание с ним. Вместо трубный. Ибо царские восклицания с ним. Или крики с ним. Царский крик. Слушай, есть то, что называется в Божьем понятии царский крик. И звук трубный. Есть то, что в Божьем словарном запасе называется царский крик. Царский шум. Мы цари священники, говорит нам, Откровение 5:5, по-моему. Мы Божьи священники. Мы цари священники. Но оказывается, это не случайно Бог поставил в наши уста крики. Я не выхожу с одного служения из нашей церкви, чтобы я не сказал, воскликните Господу глазом радости. Я понял, что я не должен позволять дьяволу украсть мой крик. Когда всякий раз, когда мне тяжело, спросите у тех, которые ходят со мной, или водители и так далее, в лифте я начинал кричать. О, Масаката Бокотоба Кадая! The God of Elijah! God of Elisha! Я начинал взывать криком. Они испугаются иногда. Мои соседи однажды позвонили 3 часа ночи, мы позовем милицию. Но когда я начинаю замечать за собою, что мои крики уходят, я на то же начинаю замечать, что я начинаю проигрывать. Вот почему наша церковь шумная церковь. Кто-то скажет, вы слишком шумные. Они не поймут, и не надо им понять. Я говорю, трубные звуки должны всегда звучать. Приоритеты у нас трубные. Трубные крики и звуки должны всегда звучать в нашей церкви. И когда я говорю, давайте мы восклицнем Господу глазом радости, я всегда барабану говорю, я недовольный, да не бьешь, хорошо? Крики есть. Now, откройте, царский труд, откройте Екклесиаст. Екклесиаст 8:4. Вы поймете, что я говорю? Екклесиаст 8:4. Екклесиаст 8:4. Не просто кричат, Вы помните, иерионские стены, они пали после крики. Не после хождения 7 дней и 7 раз, но после криков. 4 стих 8:4. Где слово царя, там власть. И кто скажет ему, что ты делаешь? Мы цари священники. И написано там, где слово царя, там что? Там что? Там что? Даже когда я стою, и внутри я дрожу, я кричу, и после крика очередной я чувствую власть. Царский звук должен быть у тебя. Царский крик. Если у тебя труп, добавь труба. Добавь труп к этому крику твоему. Еще лучше станет. Написано, там, где слово царя, власть. И то скажешь ему. Что-то там?
Что делать? Что ты делаешь? То же самое с криком. Там, где есть царский крик, там власть. Поэтому не позволь, как церковь. Иногда я слышал, что очередная газета вышла, люди пришли в церковь. Чтобы прославление сильнее. Я выхожу на сцену, аллилуйя, кричите, как можно громче. Я не позволю дьяволу украсть мой царский крик. Церковь не позволит. Я чувствую это по себе, я не знаю по вас. Когда я начинал меньше кричать, я начинал проигрывать. Бог дал тебе царский крик. Не чтобы ты ходил поражение с ним. Бог дал тебе царский крик, чтобы ты ходил победой власти. Давайте воскликнем Господу глазом радости. Oh, thank you, Lord. Thank you, Lord. Oh, hallelujah. Basako tobo kara lava kaya. Oh, hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Во имя Иисуса. Аминь. Она практикует это лучше в твоей личной жизни. В церкви это легко кричать. Но лучше кричать, как в твоей личной жизни, когда тяжело тебе. Я тебе скажу, там интереснее. Аминь. Давайте закончим быстренько. 23 глава еще раз, числа. 22 стих. Это вообще интересно. Бог вывел их из Египта без врата единорога у него. Бог вывел их из Египта. Кого Бог не вывел из Египта среди нас? Всех нас Бог вывел из Египта. Аминь. Бог всех нас вывел из Египта. Now, быстрота единорога у него. На английском не быстрота там. Кто умеет английскую Библию? Что там написано? The strength, good. На английском написано the strength. Это значит сила или мощь или крепость единорога у него. Крепость единорога. Now, почему на русском написано быстрота? Потому что единорога, его крепость есть в его силе, ноги, 4 нога. Нога его, он поднимает на горы. И когда я посмотрел единорог, перевод еврейского, древнего еврейского, это значит тот, который поднимается высоко и укреплен там, укрепляется. У него единорога самые сильные качества, это его ноги. Попробуй бегать бежать с ним по горе или по пустыне, ты устанешь. Не выдержишь. Поэтому единорога одно из малых, немногих животные, которые тяжело поймать лев. Тяжело их добыть. Невозможно, потому что у них сверхъестественные ноги, которые поднимаются, перевод, поднимаются высоко и укрепляются там. Братья и сестры, крепость единорога у тебя, быстрота единорога у нас. Крепость, это значит сила подниматься высоко и стоять крепко у нас. Напиши себе это значение. Подниматься высоко и стоять крепко, быстро бежать у нас. Бог вывел нас, не чтобы мы были в поражении. Бог вывел нас, не чтобы мы остались в Египте. Он уже вывел нас из Египта. Он дал нам дух единорога. Крепость единорога. Чтобы бежать быстро. Я не сторонник церемонии. Я не люблю церемонии. Я верю, что если нужно что-то делать, я служу сатане очень хорошо в миру. Я пришел к Богу с решением, полной решимостью. Что если я буду служить Богу, я это должен делать на 100%, на 100%. Я не верю, что я должен быть в город, чтобы этот город не знал, что я там. И я верю, что если делать что-то, нужно делать хорошо и быстро. Поэтому, если сейчас у нас больше 50 тысяч анкет покаяний в нашей церкви, это не случайно.
Zashetiregoda. Medvigaimsa. Как можно быстрее. Мы не ждем, мы не церемонимся, И Бог хочет, чтобы ты тоже добил свое предназначение. И не просто, есть некоторые, которые смотрят спеша вперед, а нет без основания никакого. Без фундамента. Просто, а потом... Но мы двигаемся нормально, быстро, но хорошо. И тут я говорю, у нас есть евангелизационная группа. Я сказал ему, в этом году я не начинаю церковь. Только в Киеве. Потому что я не хочу посылать пасунов по городам, которые начнут церковь, и я приду туда в следующий год. Во сколько вас человек? Он говорит, 50. За год? Вернись обратно домой. Если я пошлю человека из нашей церкви, здесь он бил со мной год. Надо тебе бить со мной здесь минимум год. Бить со мной, быть помощником рядом. И если ты пойдешь куда-то начать церковь, 2 года у тебя только 100 человек, ты не занимаешься твоим делом. Поэтому я говорю, если я не вижу, что он готов, я его не пошлю никуда. И все люди, которые мы послали из нашей церкви, вот, Борисполь, начали церковь там, год, 400 или 500 человек, Гумел, 500 человек. То есть там и дух должен действовать. Если стоит что-то делать, стоит делать хорошо, то имеет твой дух, то есть там и дух. Не то, что там хромает, там не поймешь. Если что-то делать, мы должны иметь дух единорода. Не просто быстро делать, но подниматься высоко и укрепляться тоже. Аллилуйя. Но быстренько заканчиваем. Слава Богу. 23 стих. Нет волшебства в Якове и нет ворожбы в Израиле. Разве это не красиво? Нет волшебства. Вы знаете, это значит, что никакое волшебство, которое направлено против Якова, не будет успешно. Есть некоторые, которые боятся глазки или волшебства, или как? С глаз, и колдовства, или что они там еще говорят? Бабки, Порше. Это ерунда. Написано, нет, я даже не беспокоюсь об этих вещах, ворожде и волшебстве. Я вообще не молюсь даже о них. Но мне до меня поступило последний раз, потому что эти экстрасенсы, они собрались вместе, они хотели нас уничтожить, я с ним. Они говорят, что потому что мы бесплатно лечим. Они думают, что мы лечим. Когда ко мне приступила информация, они собрались, чтобы нас уничтожить. Потому что они думают, мы их клиентов все собираем сюда в церковь. И когда я молился об этом, Бог мне сказал, нет волшебства в Якове. И нет ворожды в Израиле. О, вау, интересно. Как будто я никогда не слышал это слово. Как будто я даже никогда не видел в Библии. Нет ворожды. Даже не задумывайся. Нет волшебства против тебя. Нет волшебства против тебя. Если ты ходишь в эту церковь, ты не имеешь права бояться экстрасенсов, или бабки, или колдунов. Ты просто не имеешь права. Ходи над ними. Ходи над ними. Все экстрасенсы, которые приходили ко мне, они каялись, прежде чем они уйдут. Все. Я не помню одного, чтобы не покаялся. Я всегда приглашаю их, они мне звонят. Давайте будем работать вместе. Вы хороший специалист, они мне говорят. Давайте будем, они говорят, давайте, вы лечите, мы снимаем это, кумары у наркоманов, они еще идут, начинают колоться. Но мы думаем, что мы будем снимать кумары, чтобы они не шли к вам сразу. Идите к нам, они заплатят, а мы снимем, а потом мы направим к вам. Бизнес это дело. Все, которые приходили ко мне, иногда я домой их приглашаю. Они каются, а потом пропадают. Не приходят в церковь. Или в офис, приходят, каются, а потом не приходят. Я говорю, слава Богу, пускай исчезнут. Они меня не возьмут. Потому что написано, нет волшебства в Якове и нет ворожбы в Израиле. В свое время скажут об Якове. Это о тебе, дорогой. И о нас, как церковь. В свое время скажут об Якове.
и об Израиле. Часто, когда мы читаем Иаков и Израиль, речь идет о помазанниках или избранном. Это есть я. Допустим, я могу говорить, в свое время скажут о Сандее и о Сукаме, это мое второе имя, и о Аделаже. Что вот что сделал Господь. Это на английском так и написано, вот что творил Господь. Или вот что сотворил Господь. Вот что творит, здесь написано, вот что сотворил Господь. Вот то, что Бог, только Бог это может делать. В свое время придет. Может быть, тебя гонят сегодня. Может быть, тебя ругают сегодня. Но время придет. Now, пастор, Кэтлин учила об этом сегодня. Всему свое время. Есть время у Бога. Сейчас это время гонения для нас. Время укрепляться, время ощущения. Как золото, которое проходит через огонь. Но свое время. Другое время придет. Это время не длится всю жизнь. Это время не будет навсегда. Другое время придет. Когда скажут, вот что делает Бог. Потому что никто не сможет отрицать, что это Бог это делает. Разве это не красиво? Я думаю, это чудесно. И о тебе тоже. День придет, когда скажут об Иакове. И когда скажут об Израиле. Вот что делает Бог. Now, последнее, интересное слово, которое Бог конкретно мне говорит про нашу церковь и про другие церкви, которые здесь. Вот, народ как львица, вообще про Украину. Брат, пастор Алексей сказал что-то об Украине, что будет пробуждение. Я не только верю в это, я верю сейчас. Я не хочу сказать это, потому что я знаю, что вы слушаете и записываете, что я говорю. Но я верю, что Господь уже отметил Украину. Я верю, что есть ключ, и Бог уже открыл этот ключ, который приведет к духовному пробуждению на Украине. Но в этом стихе мы увидим тот же ключ и роль, который церковь. Бог просто явно там не сказал, это последующие стихи, это есть роль того, что я хочу, чтобы церковь делала. Вот вот ваша роль. Вот ваша роль. Церковь на Украине, вот твоя роль. Какая роль? 24 стих. Вот народ, как львица, лев, встает и как лев поднимается. Не ляжет, пока не съест добычи, и не напьется крови убитых. Но Библия говорит нам, это я сказал тогда Евангелие, когда я говорю, что мы Божий народ, царственный, то есть мы цари и священники, это от Иоанна, Евангелие, как это, Откровение 1:6. Откровение 5:5, это там Библия говорит нам, что Иисус Христос есть лев с колена Иудины, да? Лев с колена Иудины. Библия говорит нам, Иисус есть лев из колена Иудины. И Библия говорит в 24 стихе, и вот народ, как львица. Это понятно нам. Речь идет о нас, да? Встает и как лев поднимается. Братья и сестры, я хочу, чтобы вы это знали, и чтобы вы разбирали, в чем речь, что происходит. Дело в том, что левица встает, поднимается сейчас. Мы еще не поднялись до конца. То, что мы видим, церковь в Киеве, церковь пастора Генри, около 4000, наши 4000 и так далее, и другие церкви. Мы только поднимаемся, левица поднимается. А церковь живого Бога в этой земле только что поднимается. Но есть какое-то свойство льва. Левица поднимается как лев. Это тонкость. Это левица поднимается как лев. Лев из колена Иудины, это есть Иисус. Он поднялся и совершил победу. Левица, который поднимается, есть кто? Церковь. Поднимается как его настоящий лев. Есть одно свойство у льва. Если лев увидит, овцу,
Если аеле какой-то жертву, если он увидит свою жертву, и начнет голод и начнет гнаться за этой жертвой, он никогда не оставит. Он, лев, не шути с левом. Если даже нужно подняться на дерево, он поднимется. Если он увидит свою добычу, он прогнется, пока не поймешь его. Я с Африки, я видел там, показывал по телевизору. Кто-то говорит, ты много слонов видел, да? Они не знают, что я никогда еще не видел. Ни слонов, ни лев, только в музее, зоопарке и по телевизору. Они думают, что в Африке они только гуляют себе там, да? Это не совсем так. Точно как и здесь. Ты не увидишь, если ты не пойдешь сюда. Но здесь написано, народ как лев встает, как лев поднимается. Не лежит! Пускай дьявол это слышит. Да, пускай враги Евангелия это слышат. Это левица, который поднимается. Не лежит. Пока не добьется свою добычу. Не лежит. Now, это уже не мои слова. Now, вы можете прийти и закрыть эту церковь. Now, вы можете прийти сегодня, завтра и закрыть все церкви. Но позвольте мне сказать Духом с Божьим, что левица, который уже стала, не лежит. Не лежит. Пока не съест добычи и не напьется крови убитых. Левица поднимается подобно на льву, колене Иудины. Левица поднимается на Украине. Я стою и провозглашаю это. 4-я годовщина церкви Слова Веры, 5 число февраля 98 года. Левица поднимается на Украине. Now, эта левица не будет терпеть поражение. Эта левица не терпит поражение, не будет терпеть поражение. Эта левица пойдет за своей добычей и не остановится, пока не поймет и не поймает эту добычу. Съедит эту добычу. Это значит, это церковь, которая поднимается на Украине, невозможно будет его остановить, невозможно будет ее уничтожить, невозможно. Бахаса Мороко. Исака Тому, Халанди Керея, Матире Керея Бонто. Баса Марая. Никто не закроет ей рот. Пока она пойдет и заявит о себе. На самом высоком уровне. И она не остановится, пока не совершит, ради чего Бог поднял ее. Это значит, эта страна увидит славу Божью. И церковь украинская это осуществит. Пробуждение, реформация и возрождение больше не будет рассказом на Украине. Не будет только пересказано больше. Левица встает, поднимается левица, подобно как леву, и не лежит, пока не съедит. Есть, он съедит добычу. Церковь в этой стране поймет свою добычу и съедит ее. Не только, поймет и съедит добычу, это левица. И это церковь. И мы, которые в этой церкви, я имею в виду сейчас общеукраинскую церковь, не остановимся, пока не упьется крови убитых. Упьется. Братья и сестры, мы выполним Божье призвание. Мы выполним Божье предназначение. И плюс того, мы будем иметь для себя что-то. Мы не только съедим добычу, но мы выпьем. Как не выпьем, там написано,
mi napiom sa. Это значит окончательно. Есть благословение, которые идет пробуждение. Есть благословение, которое идет до бывшей силы в духовном мире. Это значит, будет процветание. Церковь здесь еще будет гордиться. Верующий будет хорошо выглядеть. Верующий будет жить процветание. Мы напьемся Божьим благословением. Отметьте себе это слово. Мы напьемся Божьим благословением. You know, каждый пастыря здесь буду ездить на вооруженных машинах. Напишите себе. Даже вот эти мои молодые пастыря, которые здесь сидят, вы будете иметь благословение настолько, что вы будете сказать, неужели Бог может так благословить людей, которые служат Ему. Вы измените в квартиру, где вы живете. Это будет для ваших детей. Вы получите новые. Будет намного, я имею в виду финансовое процветание огромное придет на церковь, на людей, которые будут верно служить до конца и исполнить это видение. Напиши себе. Если ты не думал, что у тебя будет машина до своей смерти, пиши. Потому что будет добище. И напьется крови добище. Потому что прибейте людей в церковь будет благословение. Огромное. Давайте станем, будем молиться. Нет бедствия в Якове. Я говорю, нет бедствия в Якове. Подними свои руки, благодари Господа, что нет бедствия. Благодари Господа, что Бог в контроле. Провозгласи это свою жизнь. Господь, Бог не видит бедствия. Скажи ему, Бог, я не хочу видеть бедствия Божье. Я не хочу больше видеть несчастье. Именем Иисуса. Нет бедствия мне. Нет несчастья мне. Во имя Иисуса. Ты не видишь бедствия? Ты не видишь несчастья? Я не вижу. Благодари Господа. О, провозгласи это в твоей жизни. О, Господь, во имя Иисуса. О, мы принимаем Твое Слово. О, мы принимаем Твое Слово. Не будет нам бедствия, не будет несчастья нам. Мы отказываемся видеть бедствие. Мы отказываемся видеть несчастье. Во имя Иисуса. Аллилуйя. Аминь. Библия говорит нам, что все сожжения, которые подготовили, на нем стоял то, что подготовили, чтобы проклинать вас. Оружие, все то, что собрано, чтобы проклинать вас, это будет средство вашего благословения. Now, я не знаю, кто против тебя или что против тебя. Now, обратись к этой вещи, или к этому духу, или к этому врагу, который против тебя. И скажи, что во имя Иисуса я провозглашаю слово Господне над тобою. Now, все то, что ты уже собрал, все то, что ты уже накопил, чтобы меня уничтожить. Мария, Осоко. Этим же самым вещи ты мне благословишь. Давайте будем молиться. Давайте будем молиться. Father, Аллилуйя. Господь, мы благодарим Тебя за это слово. Господь, мы можем проповедовать, но только Ты можешь подтвердить слово. Now, пришла Твоя очередь, Господь, чтобы подтвердить эти слова, которые были слышаны нами. Чудесами и знамениями во имя Иисуса. Now, Дух Святой, возьми полный контроль. Двигайся над каждым сердцем, которое приняло его с верою. И пускай это слово станет реальностью. То, что мы все переживем в этой церкви, в этой стране, во имя Иисуса. Я благодарю Тебя, что Ты уже услышал. Ибо мы молились во имя Иисуса Христа. И скажут об Иакове,
Iskaju tab Israeli. Смотри, что сделал Господь. Смотри, что сделал Господь. Смотри, что сделал Господь.